Здравствуйте, Улана. Во-первых, соболезную. Во-вторых, очень частые комментарии касательно пенсии по инвалидности. Мать потеряла сына, вот потеряли кормильца, погашение кредита и так далее. Вы должны понимать простую формулу. Есть деньги, они заходят на счет. Деньги заходят на счет. Деньги заходят на счет. Все. Это по примеру, как, например, в Германии есть популярные сервисы, которые дают кэшбэк. Вы получаете этот кэшбэк, это тоже прибыль. То есть, да, там стоит акция, вот подключите там эту -то услугу, получите кэшбэк сэкономленный там 100 евро. Но это все равно приход. Я так, я так богато печенек забыла. Богато печенек? Да. Ну, если тато здесь богато печенек, то в тебя будет больше животных. То нічого? А ми забудемо їсти багато поїти. Так тоді в тебе буде животик великий. Ти хоч животик як в тата? Я з'їм сість. Ти з'їш 6 печенек? Ну так, тому що мені такі смальці. Ну бо ти робила. А скільки тату з'їсть? Багато. Багато? Ну, добре. если багато, то добре. Радуйтесь мелочам.